помнишь, Алёша, дороги смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей, от дождя и груди. Как слезы они вытирали украдкой и вслед нам шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как царь повелось на Великой Руси. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами из русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенской дорожной доской от села до села, со вдовьей слезою и с песнью женскую, впервые война на проселках села. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисовом, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике Борисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, покуда идите, мы вас подождем, мы вас подождем», — говорили нам пажити, «мы вас подождем», — говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом со мной их идут голоса. По русским обычаям, только пожарища, на русской земле раскидав позади, на наших глазах умирали товарищи, по-русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился. Прошло столько лет, как кончилась война, но память о ней и поныне жива. Война — это горечь разлуки потерь.